Добрий день, шановні телеглядачі, сьогодні своє день народження святкує Горбенко Юрій Миколаєвич, мешканець міста Ізюм. Все його життя пов'язане з футболом. Ми, всі твої друзі-ветерани, щиро вітаємо тебе, з твоїм днем народження, бажаємо здоров'я і скорішої перемоги. Я пригадую, як тебе, школяра. Привів у команду маяк Савинці твій старший брат Анатолій. Як ми грали в першості району по футболу, а потім стали приймати участь у обласних кубках і перемагали такі команди, як заводу Електротяжмаш з рахунком 6-0, турбінного заводу 3-2, в нічию грали з командою Маяк заводу імені Шевченко. Яка виступала в другій лізі? Тоді футбольна команда у нас була як одна сім'я, один за всіх і всі за одного. І коли трагічно помер твій старший брат Анатолій Горбенко, ми 10 років підряд, на його честь, проводили грандіозні турніри його пам'яті. Ой, ми сьогодні заїхали на стадіон. Серце обливає сюди. Ну, покошений стадіон. Да, підготували. Ну і зайшли, постояли. І я кажу кому, скільки я тут відпахав. Сліза капнула. Угу. Було. Так, ото, знаєш, мурашки пішли. Внимание, общая команда. Равнять! Дыра! Вольно! Сегодня мы собрались, все знаете, что организовали турнир, посвященный памяти Анатолия Николаевича Горбенко. Спасибо вам, что вы все откликнулись на наш призыв. И, конечно, хотелось бы, чтобы это вошло в нашу традицию. Каждый год проводить турниры, чтобы собирались команды. И более... Праздник спорта и праздник памяти. Памяти не только Анатолия Николаевича Горбенко, но и всем спортсменам, которые не дожили до большого, которые умерли не дожили до светлых дней. Память, которая, она на века остается в наших душах. И мы должны проносить этот спорт от стариков к молодежи. Сегодня играли ветераны и молодые. Видно, что у ветеранов прекрасные навыки, техника, владение мечом. Играли с отдачей. И даже молодые принимали, принимают эстафету. Это сегодня главное. Время на сегодняшний день сложное. Но как бы ни было, как бы ни было, нам дальше, нам даже дальше жить нужно именно в дружбе. Спорт, он есть олицетворение дружбы. Прекрасно, что сегодня приехали. Спасибо, что все приехали, откликнулись на этот праздник, так сказать, и праздник памяти, и праздник спорта. Я прошу об одном те, которые, ребята, вместе играли с Толиком, с братом, значит, регулярно приезжайте на этот переходящий турнир, я имею в виду турнир с переходящим кубком, значит, я думаю, будем с каждым годом все более лучше организовывать это. Хочу, чтобы он был, так сказать, традиционным, да. Я, наверное, в полной мере могу так вас всех называть, потому что сам много проиграл совместно. Значит, гости, которые приглашенные. Сегодня у нас 30 мая. Последнее воскресенье года, мая месяца, я имею в виду. Мы традиционно встречаемся здесь и На кубок. разыгрывается кубок, посвященний пам'яті моєму брату, вашому товарищу. А коли вже перший буде, я не зрозумів. Михайлович, <ріплес> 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 на следующий день. Виграти так буде і перший. И за первое место награждается команда міста Ізюм. Молодцы, Там прекрасно играли. В же, Затю, Ютуба, Сторожи, Молодцы. И в пожалуйста. И Заслужил игрой. Еще забыл, значит, э, за двух спонсоров. Это Валь... Уважаемые участники соревнований, гости, друзья, товарищи, приглашенные, коллеги, ну как можно еще назвать, я вас всех приветствую, поздравляю с открытием, с началом 10-го юбилейного турнира по памяти моему брату. И хочу вас, естественно, поздравить. поздравить. Поэтому всех я поздравляю с открытием. Пожалуйста, все силы, которые у вас есть, знания, умения, опыт, навыки и так далее, пожалуйста, все приложить и показать хороший футбол. Отрадно то, что все-таки ветераны еще в строю, а молод подпирает. Плохо, конечно, что к этому уже сейчас относится не так достойно и не так внимание уделять именно футболу, спорту в нашем районе. Отсутствуют депутаты почему-то, отсутствуют руководители. Приходится самим все брать на себя. И ну, я не себя лично имею в виду, а на всех. И самим себе организовывать, и в том числе для детей, и для наших зрителей, для наших участников. Э, конечно, матч или турнир, как правильно назвать, без потерь совершенно аккуратненько. Ну и последствия встретились. Я вас очень рад приветствовать. Давайте заниматься своим делом, которым мы занимались всю свою сознательную жизнь. Слава Украине! Витаем именинника!